конечно, что делать? Что, блядь? His meanie. Who's Baker? Датчик стоит после этого. Вот стал. Стоит и все сразу.他说改天看你爸要不要去啊，过几天看你爸要不要去，再带你爸去。哎呦！刚叔呢？那还老啊？然后那怎么办？要叫消防队吗？哎呦！啊你呢？要叫消防队还是怎样？报警？不用啦，那个剪一剪就好了。不是啊，今麦哦，伊那安尼都无错诶，那怎么办？你撞到吗？他前面那一台货车。
Да, Ариан. Мать, ну что ты мне не сказала? Которую принято прикрывать в общественном месте. В общем, такая вот мудреная подсказка вышла. 5-8-3, кто будет первым? Да, лихо они запрыгнули друг на друга. Да, больше газу. Больше. А там дерева нет сзади? Нет, он далеко. Нет. С разгончика надо здесь, разгончик. Стоп, и теперь назад, со всего хода. О, отлично! Заехала? Заехали.